Наступный проект. я хочу, я хочу представить наш стартап. семейный на наш стартап. Семейный, потому что у меня сейчас есть мой и его жена, и еще Итак, у меня Еще раз про историю, как все начиналось. Это началось 22 декабря 2011 года. Как когда брат рассказывал, это и в сегодня голове как раз зимой, и вкус воду водой начал из нашей uh, Он мне позвонил и рассказал, что он хотел вот, как-то иметь в своем кармане возможность uh, видеть тем ближе, ближе всего к нему, самым выносливостям. Что... Uh, в тот же день я написал первые строчки кода для Android проекта, для Android. клиента. Соответственно, мой брат занимается сервис и он написал серверную часть. еще могу сказать, как все, наши конкуренты. Наши конкуренты это соответственно такие же самые приложения. Есть несколько подобных приложений на Android Market, но они немножко выполнены не так, как не в том как нужно может покататься это то что у нас э, 18 тысяч стало из них 8 тысяч пользователей э, также э, на чем мы будем зарабатывать э, основное это э, приложение банка то есть банки могут размещать в нашем приложении э, свои, э, свои продукты и, соответственно э, пользователи могут э, их э, смотреть и э, каким-то образом э, помогать банкам äh, делать какие-то продукты какие лучше посредством предоставления оптимальных да? mm. Также у меня был случай из личного опыта. Я был опыт, я, э, ну, как похоже, и мне нужно было срочно поменять 100 долларов. И я был на студии, в смысле, для меня месте, я открыл программу э, и мог найти ближайший мне банк. Э, я произвел операцию и тем самым я сохранил свое рабочее время. Я думаю, это самое основное, что можно сохранить рабочее время, используя эту Спасибо за внимание. Запитание жюри. Окей, Марки. Мы собираемся предлагать банкам размещать свои продукты в нашем приложении, также что можно предложить, им, используя уже готовый функционал нашей программы, сделать брендированное приложение для Могут, то есть им не нужно вкладывать деньги в разработку системы, чтобы потом общаться со своими клиентами. Им нужно будет просто подписаться на уже готовый наш продукт за другого На, на данном этапе это только Украина, но мы планируем расшириться на страны СНГ. В Россию в ближайшее время, Казахстан и другие страны постсоветского пространства.